Из последнего. Я вот тут недавно купила замечательную русскую ягоду, называется брусника. И вот как-то мне вот сложилось такое стихотворение. Заварю черный чай с брусникой, с теплым медом, что пахнет лугом. Для тебя я была безликой, да и ты тоже не был другом. А теперь вот сидим и томимся от желания взяться за руку, и желания тоже боимся. Не познав до конца всю науку о любви и о том, что за нею, то хорошее или плохое, от брусники и меда хмелею, словно пью я не чай, а сухое. Говорим обо всем понемногу, а беседа не хочет струиться. И стремится она к эпилогу, чтоб молчание вновь завершиться.